Мы на канале. канале Вика и Маша. <с Сегодня <с мы будем делать айсбаги э, Челлендж. И нам интересно, справимся мы с ним или нет. Мы будем э, засчитывать один правильный ответ за, э, за сколько баллов. Короче, если все узнаете. Сейчас еще узнаешь. Короче, если ты там угадал неправильно, для этого есть у нас маслица, Ты Вика, я схожу за маслицем, за да, подсолнечным. <говорит> так, ладно. Я несу тебе подсолнечное масло. И, короче, сейчас эта вот крышечка будет наливаться, и мы сейчас я все угадаем. Давайте первая сейчас, кидаю, что уже на тебе. Хорошо, <говорит> давайте. Нормально, ты не видишь? Нет. Как вот. пальцы показывают? Я не знаю. Ладно, давай. Давай свой пальчик. Да, еще раз. Это вот здесь ноги. Наверное. Тогда нет. Нет, одна попытка осталась. Это рука. Нет. все. я. Люблю себя. Люблю тебя. Стойте. Микулечка, давай свой <клышко> Ну так не Значит, А я пока то, что они на, на меня я размажу масло полезное для тела. Так, ладно, вот у нас такая короче масла за каждый неправильный ответ. На язык. <клышко> Проглотить должны еще. Совсем плохо стоит на пересаде, не, не джойст Раз, два, три. Теперь на руки вытирает. А вы её кровать. Ничего не нормально? Нет, Нормально? Ну вообще прям нормально. Я ничего не вижу. Вика! Сколько? Видисит? Нет. Спасибо, Нет. Остайте на Всё. я подумала. что какой то бровь. Да. Я угадала. Так. Мы раскроем всем вам секрет. давайте я да говорю уж не надо, сильно. Все. Да я покажу, покажу, что я буду показывать. Пальц дай. А, это вот. Нет, нет, нет. На шее? Это вот лишь вот шея, но это не вот эта вот часть. Этого. Это вот это? Нет. Он почти рядом. Давай это, это вот это. Да. Ну, последняя попытка разгадалась. Вот, ты помнишь, смотри, вот смотри, да, это смотрите, Смотри, когда поесть. Одна показалась, вот. Ты не понимаешь, что это типа глотка и, -то, и попок, что то такое. или попок. такое Это на шее. Да, вот. Что-то так, вот такое. Необычное. Добавить. Напяливаем на нее масочку. <решит> Маша Маш, Маша. Маш. Ага! И! Я знала! Я знала, что он что-то там, что там полюбался, если она говорит Маша, Маш, Маша, Маш, Маш, то это значит, она там что-то будет показывать на мне, точно знаю. Потому что все время, когда я на уроке сижу... Или там что-нибудь не вижу, она Маша, Маша такая, отстань, там пыль ваша не я уже наизусть ее выучила. так Ладно, давайте, смотрите, еще раз. Маша, Маша, Маша! А Ах, ты сейчас же почувствовала! Я вообще стихи вот так показал над башкой, супер. Ой, кис моя. я тебе тоже люблю. Все, давай мне свою пальцу. Пальцы а свои. Я вообще, у меня глаза уже все

Ну, это не пальцы, а... Это ногти. Да. Потому что просто как непонятно. Потому что конечно, смотри, смотри, когда смотрите, смотрю... Ну, смотрите, когда он так делает, да? типа ну похоже, как что типа вот пальцы. Ну, просто ноготь. Вот просто ноготь. Он просто он не будет просто вот кожа дотрагиваться до ногтя. Она будет оттрагиваться еще до кожи. Ну, я поняла. Ногти. Индусы. Господи, задрал уже мне все на ляжке-то пихать мои, мои <coughs> Маляшка? Да. Что у меня тут маляшки? В смысле? На штаны? Ну, Нет, у меня шорты то маляшки. А, а, это тебе знаю. Давай. Чувствуется очень сильнее. Это жопа? По если хочешь пойти. жопа. <laughs> Ладно. Что же это было? Честно, ты мне шрам на ляжке вот. Ты просто про него рассказывала? <laughs> вот на <ты> ляжке шрам. <laughs> а, мама, была... Короче, давайте мне крышку. Можно я в воду разбью? Не понравилось. <laughs> Мои проблемы. Ребята, еще ни одной крышки Вообще логика. Надо принести ребенка водички. Пусть так так швы. Так, ладно. выпила масло. Я не такой же такий человек, мой папа смотрит видео.